живым сочувствием приета с недостижимой высоты. О, не смущай, молю, поэта, не искушай его мечты. Всю жизнь в толпе людей затерян, порой доступен их страстям, поэт, я знаю, суеверен, но редко служит он властям. Перед кумирами земными проходит он главу склонив, или стоит он перед ними смущен и гордо боязлив. Но если вдруг живое слово с их уст сорвавшись упадет, и сквозь величие земного вся прелесть женщины мелькнет, и человеческим сознанием их всемогущей красоты вдруг озарятся, как сиянием изящно дивные черты, о, как в нем сердце пламенеет, как он восторжен, умилен, пускай служить он не умеет, боготворить умеет он. Не верь поэту, дева, его своим ты не зови, и пуще пламенного гнева страшись поэтовой любви. Его ты сердце не усвоишь своей младенческой душой, огня палящего не скроешь под легкой девственной фатой. Поэт всесилен, как стихия, невластен лишь в себе самом. Невольно кудри молодые он обожжет своим венцом. Вотще поносит или хвалит его бессмысленный народ, он не змеёю сердце жалит, но как пчела его сосет. Твоей святыни не нарушит поэта чистая рука, но ненароком жизнь задушит или унесет за облака.